Когда-то, когда был создан у нас комитет по делам СНГ, все считали там какой-то второстепенный комитет, будет он там что-то, может быть, немножко делать, а он превратился в ключевой, в главный, потому что и промышленность, и собственность, и все остальные 30 комитетов, их работа и принимаемые законы будут зависеть от того, как будут разворачиваться отношения в СНГ и непосредственно в основном Россия и Украина. И, наверное, нам повезло, что председателем комитета сегодня является Леонид Слуцкий, потому что до него было немало хороших председателей. Но вот та энергетика и глубокое знание вопросов позволяет ему держать в хорошем рабочем состоянии комитета и идти даже с опережением графика. Мы, конечно, поддерживаем наше постановление, потому что любое насилие, любые запреты, любые ограничения имеют больше отрицательного, чем положительного. Тем более запреты в отношении парламентских партий. Хотя если бы стал вопрос о запрете партии «Свободы», то бы, наверное, с удовольствием поддержали это. Здесь, конечно, есть такой вариант, что мы не просто поддерживаем, а поддерживаем все-таки с учетом какой-то политической ориентации. Например, запрет партии «Свободы» или вот новая партия, созданная теперь «Правый сектор», наверное, можно было бы с удовольствием поддержать. Поэтому чисто вот так объективно здесь трудно быть. Я вспоминаю, когда 15 лет назад ЛДПР незаконно отстранили от выборов. Это не было с запретом ЛДПР. Но если не мешают принять участие в выборах, это практически запрет, как парламентской партии. И фракция КПРФ, и все левые, которые здесь были, никто не подал голоса в защиту. Это вот отсутствие солидарности, хотя бы по такому вопросу. При этом фракция КПРФ была автором закона, по которому можно партию не допускать с выборов, если кто-то в тройке, возглавляющий список, какое-то не такое указание имущества. То есть чисто придирка. Там нашли у Примакова москвич ржавый, у Явлинского нашли зарплату, гонорар в иностранном вузе, а у нашего нашли сожженный джип и всю партию снимают с выборов. А тех оставили. Поэтому, когда мы сегодня удивляемся, что на Украине двойные стандарты, то они идут и от наших двойных стандартов. Мы у себя так же делаем. Хороший депутат неприкосновенность оставим. Ненужный депутат неприкосновенность снимем. Опять подход вкусовые качества. Нравится кому-то, не нравится. Поэтому мы правильно отвергаем двойные стандарты, но сами в этом активно участвуем. И сегодня события на Украине, это вы не должны отдельно воспринимать. Это продолжение Октябрьской революции. Продолжается она. Нам навязывают то левый режим на 73 года, теперь навязывают пронацистские режимы. Например, мусульманские режимы могут быть в Средней Азии, или еще какие-то авторитарные в Закавказье. То есть мы экспериментальная площадка. Через нас прогоняют все политические режимы. А где спокойно? Северная Европа, Северная Америка. Все остальное, 6 миллиардов, это колония. Экономическая, политическая, идеологическая, любая. Поиграться. Нате вам бусы, поиграйтесь. Вот вам ракеты, вот вам Украина, вот там СНГ, вот там мусульмане, там ШОС, МОС. Играйте. Реально все решают в 2 кабинетах. В Москве и в Вашингтоне. Остальным решают пошуметь. Постановления принимаете. Журналистов освобождайте. Поднимайте шум, акции, протесты, марши, все. Сжигайте население свое. Расстреливайте население. Украину превратили в тир. Каждое утро или ночью расстреливают, значит, население. Давайте посмотрим. Нет, расстреливают солдат. Именно солдат расстреливают. Мирная – это одна сторона. А теперь они перешли к расстрелу официальная армия украинская, воинские части. Им дан приказ стоять на каком-то блокпосту и приказ открыть огонь тех ополченцев, кто пытаются их выгнать с блокпоста. Они не открывают огонь, потому что они земляки, потому что они русские. Тогда их приезжают боевики от Коломойского и расстреливают. Этой ночью еще одну партию солдат, 30 человек расстреляли. Для чего это делается? Чтобы обязательно превратить Украину, Польша номер 2 по ненависти к русским, и Вьетнам номер 2, разделив Украину, север, это Киев, и на юге Донбасс. Вот на Донбасс мы будем помогать Донбассу, а северу НАТО. И лет на 20.
игрушка украинская, деньги будут, депутаты, законы, поездки, конференции, шумят дипломаты. Он Штайнмайер уже как Гитлер заговорил. Прям так говорит, что лучше, чем Гитлер. Все у него, энергетика такая. Ну, все. Немецкая речь очень хороша для вот таких политических вещей, для командования. На немецком языке команды хорошо звучат. По-французски не идет. Вене, там, аси, ву, сильвупле. Там, коммунцемир, там все такое. Значит, комцумир. Это звучит по-немецки. Поэтому немецкий язык для команды. Почему немцы и выигрывали 2 мировые войны? Реально. Если бы они не пошли на нас, они бы всю Европу держали или в Первую мировую войну, или во Вторую. Вот поэтому они все же понимают, что они игрушка. И у нас должны понять, что мы с вами игрушка в руках международных воротил, которые позволяют нам устанавливать коммунизм, бороться с коммунизмом, нацистские режимы, бороться с ними, приватизация, национализация и так далее. Но чтобы с нашей стороны переговорщик был более мощный, сильный, конечно, надо понять, что если мы вовремя не примем меры, они сомнут юго-восток Украины, всех русских расстреляют или вытеснят к нам, будут забрасывать к нам диверсантов, сделают блокаду Крыма, полную блокаду, и морскую, и экономическую, и там будут взрывы постоянно. То есть нам они устроят куда хуже, чем сейчас. Сейчас мы рады, Крым наш. Но что они могут сделать, если мы не примем вовремя нужные меры, это будет очень страшно. Ибо это под боком у нас. И расстреливают сегодня солдат, это русских расстреливают, не украинцев. Это мобилизованные 3-4 месяца назад из призыва, так сказать, не срочники, а именно призыв. Они им 40 лет, 50, они только дома сидели, слесарь, водитель, и вот они должны на блокпосту нажимать на курок, убивать, так сказать, своих земляков. Русские против русских. Спровоцировать Россию, чтобы Россия разозлилась и вдруг войска ведет. О, все, агрессор. И тогда можно делать Вьетнам. Так что вот постановление... Спасибо, Владимир Вольфович.